истины, и живись еси, и вся исполняй сокровище благих и жизни подателю. Прииди и вселися в ми, и очисти от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши. Имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа недоумеюще, сию ти молитву, яко владыце грешни приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, отяну помаху, не прогневайся нам и зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благоутробен, и избавенный от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, си дела руку Твоею, и имя Твое призываем. И ныне, и присно, и во веки веков. Сердце двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющимся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо неси спасение рода христианского. Прегрешений наших, Христе Боже, молил, благоволил еси, взойти на крест, да избавивши, я же создал еси от работы вражие, тем же благословенно вопием ти, радости исполнил еси вся, спаси наш, прошедший спасти.